30 июня. 2 месяца, как я делаю тут ремонт. Но дела продвигаются. Неплохо так. Уже, смотрите, у меня 2 стены практически уже, ну, как бы сказать, готовы для того, чтобы их уже, можно сказать, покрывать. Тут был кошмар, конечно. Ну вот, наклеил первое полотно, стеклополотно и стеклохолст, и очень чувствую, закончу я ремонт на кухне когда-нибудь точно. 11 августа. Ну что сделано? Побелило, все побелил, сделал, нарастил стену, все побелил и вот нанес первую стену жидкие обои. Вот встречайте, жидкие обои. Так, 5 октября. О, что это? Ремонт закончен? Ну, неплохо.